Чужак, замри! Вот мы и снова встретились. Хотя ты, небось, не помнишь, кто тебя из воды вытащил. Меня, кстати, Олей зовут. Это не ты сейчас хозяину леса трёпку задал? Охотники наши с ним давно не связываются, а ты его вон как отделал. Силён. Замок заржавел. Вот сволочь. Прости, учитель. Твой друг Лёша уже на дамбе. Сказал, командир ваш ждать не будет, так что времени у тебя немного. Прости, проводить не смогу. Сегодня на совете пираты заявили, что нападут на ваш поезд. Но без меня они и созывать совет не имели права. В общем, придется, как всегда, вправлять им мозги. Но пока у меня есть время рассказать, куда тебе дальше. До дамбы можно добраться только на лодке, а они все в лагере на болоте, у пиратов. Они, понятно, делиться не захотят, но это не повод стрелять. Кровь никому не нужна, так что просто не попадайся им на глаза. Иди по дороге до завала, спускайся к болоту и ищи пристань. Там и мы с Алёшей лодку одолжили, прости, учитель, но остались еще, так что разберешься. Ну, чужак, удачи! Смотри, не заставляй меня жалеть, что я вам помогла. Лёша, привет. А я тут еще побуду. Надо за могилой учителя приглядеть. Что, решил передохнуть перед рывком? Это правильно. А я задумалась тут. Как хозяин тут по соседству шататься начал, наши редко ходить стали. Хотя все равно не забывают, конечно. Учитель ведь вырастил всех. В лесу жить научил. Без него нас давно бы уже... Вот девочки каждый день, считай, и бегали. Да и ребята пробираются до сих пор. Даже Ромыч наведывается. А ведь это из-за него учитель тогда ушел. Мы всем отрядом в поход по реке пошли. В лагере только дежурные оставались. Вернулись, а там бандиты побывали. Как вспомню, комок в горле. Даже рассказать не могу. В общем, мы с младшей группой, как выплакались, смотрим, учитель могилу роет. А Ромыча с остальными старшими мальчишками и след простыл. Ну, мы учителю помогли, зарыли наших. Уже стемнело, приходят и садятся у костра. Ромыч в крови весь, одни глаза да зубы видно. Долго молча сидели. Потом начали рассказывать. Пошли по следу. Не сбились ни разу. Бандиты прятаться и не думали. Подождали, пока те напьются, и из луков их. А подранков Ромыч ножом, как оленей. Учитель слушал. Я смотрю, у него подбородок дрожит, как сейчас помню. Так и не сказал ничего. Да они и сами все поняли. А утром ушел. Сюда, в церковь. Сначала вообще ни с кем не разговаривал, но мы с девчонками все равно его навещали. То малины принесем, то совета какого спросить. Понемногу оттаял, но как другой человек стал. Молчаливый такой. И старших так на порог и не пустил. Хотя на письма отвечал. Нам, кто к нему приходил, все говорил, что надо быть совестью остальных, раз у них своей нет. Не давать им совсем озвереть. Но как ты не дашь? Они же не унимаются. Назвались пиратами. Устроили себе отдельный штаб на затопленной лесопилке. В болоте. А потом и бандитов на столбах вешать начали.
как на мачтах. А как-то поймали десяток живьем, и всем мальчишкам испытания придумали. Убивать этих. Из наших никто не стал. Они их трусами обозвали. И с собой на разведку брать перестали. Так, в общем, пионеры и появились. Это сейчас как-то успокоились все. Совещаются, хоть обсуждают что-то. А тогда от имени учителя только мы с Людой, получается, на совете выступить и могли. В конце концов, Люда с несколькими парнями собрались и ушли. Интересно, как они там? Нашли лучшую жизнь? Я до сих пор радио слушаю, надеюсь, что выйдут на связь. И учитель надеялся. Но надолго его не хватило. Ушли они в июле, а в сентябре он застрелился. Только тогда до Ромыча дошло, похоже. Успокоился немного. Часть старших к пионерам перешла. Главное ведь всем вместе держаться. Вот. А меня теперь на советах слушают. Я ведь, если что, и по шее могу. И не потому, что девочек бить нельзя. В честном бою не в счет. Только в честном бою я одному Ромычу и проиграла. И то он неделю с заплывшим глазом ходил. Ха. Так что и он меня уважает. Я больше всего с адмиралом ругалась. Он у пиратов главный после Ромыча был. И с лесопилки уходить ни в какую не хотел. Мол, если уйти, твари всю долину сожрут. Но радиация все время росла. Ромыч сам дозиметром проверял. Так что на очередном совете Ромыч с нашими вожатыми адмирала разгромили. И пришлось пиратам новый форт у берега строить. Там пока жить можно. Ну, а адмирал не стерпел. И со своими самыми отмороженными подручными на лесопилке остался. Так они там и пропали. С радиацией шутки плохи. Не зря учитель предупреждал. Ну и теперь без адмирала на совете против меня и рыпнуться, получается, некому. Так что я их сегодня успокою. Не волнуйся. Сейчас только с мыслями собраться надо. Не люблю я говорильню. А ты, если хочешь, дневник учителя послушай. Он записывал понемногу, как знал. Да, 100 раз уже, наверное, слушала, и все равно подвели мы его. Подвели. Радио молчит. Моя последняя надежда дать им позитивную цель, вывести из этого лесного тупика, оказалась миражом. Где же я ошибся? Как замечательные дети, талантливые, инициативные, смелые, честные, дружные, стремящиеся к справедливости, превратились в чудовищ. Конечно, я не Макаренко, но я сделал все, что от меня зависело, и даже больше. Вложил в них всю свою душу, всю жизнь. И чего же я добился? Создал общество мизантропов, уважающих только силу и по жестокости не уступающих отъявленным бандитам. Да, некоторые из них остались прежними, не поддались этой скверне и в конце концов ушли, и я отдал им все запасы горючего. Но как же их мало! Большинство изменилось. Неужели в мире, превратившем даже безобидных животных в порождение ночных кошмаров, у человечества нет будущего? На что же нам остается надеяться? Стоит ли вообще мучиться дальше? Ну, ничего. На этом заседании совета я им напомню, что учитель в конце думал. Ничего, я им задам.
Учитель нас что, для того спасал, чтобы мы на кого попало нападали? Защищаться — одно дело. Но нападать... Никуда не денутся. Успокоиться. Пираты. Мальчишки, что с них взять? Подозрительно, в общем. Вот же принесла нелегкая на нашу голову. Чего принесла? Да ничего, а кого? Слышал, чужака пионеры поймали. Ну, а чего он? Да сбежал! И черт с ним, он просто не один был. Ну и что, никуда не денутся? Ну, первый, может, и не денется, а второго сколько не ловят, уходит. Эй, видел сейчас? Да, видел что-то.
знаешь, из наших кто-то сегодня к церкви ходил? Да вроде не ходил никто. А что такое? Да стрельба там была, слышь? Что? Ребята, там внизу. Это мне показалось, что ли? Ах ты, рот! Птицкая! Вижу гада! Получай, Скотт! На, скотина! Вот тебе, сволочь! Вот он, гад! Вот он, гад! На таргет! На тебе! Вот тебе, сволочь! На, бандит поганый!
А в дверь постучаться языка нету. Забыл, как учитель говорил. Вежливость. Вот что отличает нас от бандитов и других животных. Погоди, ты же не из наших. Бандит, что ли? Вроде не похож. Хотя кто у вас, бандитов, разберет? Сегодня одни, завтра другие. Я правильно говорю, Сеня? Ты, адмирал, всегда правильно говоришь. Отставить! Вы мне так все залижете. Тут все свои. Так, о чем это я? Ах, да, бандит. Ну, раз ты тут, значит, всем этим слабакам, пионерам и недопиратам крышка. Я прав? Молчи и не отвечай, и так все понятно. Ну, туда им и дорога с сыкунам. Адмирал, а может, к столу его пригласить? Гость же, хоть и бандит. А что, дело? Садись, бандит, чаю выпьем. Такого чаю ты еще не пробовал. Сам собирал, сам сушил, сам заваривал. От этих-то помощи никакой. Ну, хоть едят немного. Да, парни? Да! Стараемся, адмирал. Все, устроили балаган. Орете, как водяные в полнолуние. Совсем гостя не уважаете. Слова сказать не даете. Не обращай внимания. Ну, за встречу. Хороший чай. А ссыкуны сухопутные не пьют. Радиация, радиация. Какая радиация? Ты на нас посмотри. Опасно. Здоровее не бывает. А ты молодец, что зашел. Видишь, ребята, как приободрились. Нам ведь тут и поговорить не с кем. Удрали, Забывать удрали, нас стали. Даже Ромыч и тот про нас забыл. А мы ведь вместе наш штаб пиратский тут строили. Вон, ребята не дадут соврать. А? Да, все вместе делали. Помню вместе. Все помнят. Вот. Все помнят. А он, гад, забыл. И остальные ссыкуны сухопутные тоже забыли, кто тут за них насмерть стоит. Сначала-то как радовались. Кричали: «Всех бандитов поубиваем! Пионеры-ссыкуны! Учитель не прав! Не защищаться надо, а нападать!» Кричали, а? Еще как! Как резаные кричали. Громче тех бандитов, что мы тогда постреляли. Видишь как? Мои парни помнят. А те забыли. Ну, как кричать до пионеров с сыкунами называть, они, конечно, молодцы. Да. А вот как тут жарко стало. Да водяные сотнями полезли. Сразу другую песню запели. Ой, радиация! Ой, опасно! Ой, учитель с девчонками передал, чтобы уходили. Понятно, с водяными воевать — это не бандитов по столбам развешивать. Бандитов и пограбить можно, а с водяных чего взять? А что они всю долину сожрут, если мы не защитим, так кому какое дело? Крысы они, вот они кто, крысы. Крысы. Раньше надо было учителя слушать. Хотя им, крысам, все равно кого слушать. Хоть учителя, хоть девчонок. Главное, трусость свою оправдать. Вот так и удрали все, ссыкуны.
Даже пионеры и те храбрее были. Людка их на плотину повела. Через тоннели собирались, за водохранилище выбраться. Романтики, чтоб их. Не знаю, выбрались куда или нет, но точно радиации не боялись, не то что те ссыкуны. Но сейчас-то у них из храбрых одна Олька осталась. Она к нам частенько заходила. Да и на совете ссыкунам этим разгон давала. Да ладно к нам, это к тебе она заходила. Ага, сейчас, ко мне. Хотя, если б не ранение, я б с Олькой всю долину перевернул. А теперь, зачем я ей нужен в коляске? Ну и черт с ней. Баба на корабле к беде. Мы же с тобой остались. Да, парни мои остались. Хотя, понятно, пришлось уговаривать. Чего глаза потупили? Стыдно? Хотели же смыться, бросить старого друга. Хотели, а? Ты чего, адмирал? Мы же за тебя горой. Да, горой. Вот этому вот расскажите. Вон как уши развесил. А мне не надо. Я вас насквозь вижу. Если б я вам тогда чаю тройную дозу не заварил, тоже свалили бы. Как пить дать? Алло, поаккуратней с гитарой. Есть быть аккуратней. Ну что за руки-крюки? Аккуратней. Это же инструмент. Так точно, инструмент. Да что с тобой такое сегодня? Вот как отправлю сейчас палубу драить. Прости, адмирал. Прости. Ладно, прощаю. Ты бы сыграл что-то, а? То роняешь гитару, роняешь. Давай нашу, любимую. Есть нашу любимую, адмирал. Кругом одни крысы сухопутные, крысы! Да, я вот подумал, а не закурить ли нам? Считаю, закурить. Ох, хорошо. Крепкий какой. Универсальная штука этот чай. И заварить, и закурить. От жара, от пожара, от домашнего расстройства. Аромат, конечно, на любителя, но мне нравится. А ребята мои уже привыкли, не жалуются. Не то, что раньше. Да. А чай хороший, только в сон от него клонит, да. Ты, бандит, вот чего. Оставайся. С нами весело. И поговорим по душам, и выпьем, и закусим. Банку тебе выделим. А я отдохну пока. Вздремну немного, чуть-чуть, совсем. Красота! Красота!
лекарство для Ани. Катя нашла название. Но это же был новый препарат, да еще и военный. В захолустной аптеке такого не найдешь. Да и все разграблено 20 лет назад. Вот так вот. Сэм, вернулись? Ну как? Опять пусто? Только вот это. А это что? Обезболивающие. Тоже нужно.
давай! Артем? Жив, чертяка! Как же я рад тебя видеть! А я с нашими связался наконец-то. Волнуются. И я их понимаю. В общем, Тёма, тут все не так просто оказывается. Давай сюда, покажу. Пошли, Артем. Слышишь, счетчик как трещит? За плотиной черти сколько тонн отравленного ила. И очень скоро этой долине крышка. Плотина еле держится. Глянь в свой бинокль, если мне не веришь. Нельзя нам здесь оставаться. Никому нельзя. Ладно, канатку видишь? Детишки эти построили, пока дрянь эта не так просачивалась. Нам туда. Старик говорит, Аврора скоро будет на дамбе, так что берем ноги в руки. Я чё так гоню? Кажется, на Авроре не все в порядке. Похоже, у Ани дела плохи. И скоро мы узнаем, насколько. Двигаем, Артем! Ух, грязюки сколько! Двигаем, Артем! Эх, чувак, ты бы знал, какую я тут Фемину встретил! Просто отвал башки! Олей зовут. Ее тут уважают все. Ну еще бы, вожатая. И сама с пониманием поверила мне, что мы не со злом пришли. Она-то меня из их лагеря и выпустила. Любовь с первого взгляда. Я же говорил про свой животный магнетизм, а вы ржали все. И кто был прав? А на нее так подействовало, что еще и проводила. И вот знаешь, в первый раз со мной такое. Не хотелось прощаться. Позвал с нами ехать. Не могу своих бросить, говорит. Сильная. Так теперь одна мысль в голове и вертится все время. Хоть бы она уговорила этих ребят уйти. И сама ушла. Чё-то мне стрёмно, Тёмыч. Такую зверюгу видел. Вроде медведь, но размером с дом. Слышишь? Похоже, почуял нас. Мост, конечно, не ахти. Быстрее на дамбу. Прием. Добро. Конец связи. Ну давай! Артем? Жив, чертяка! Как же я рад тебя видеть! А я с нашими связался наконец-то. Волнуются. И я их понимаю. В общем, Тёма, тут все не так просто оказывается. Давай сюда, покажу.
Ты там жив? А, да что ж такое-то? Вот черт! Получай-ка! Тёмыч, выбирайся! Ёп! Ну и здоровая же зверюга! Ну давай, Тёма, помоги! Нужно канатку подтянуть! Готово! Оля! Я же говорила, им просто нужно было Ты пройти. точно со мной не поедешь? Извини, Алёша. Не могу я вот так взять и уехать. Как бы ты мне не нравился. В таком случае, сударыня, разрешите откланяться. А, черт. Оля, я вернусь. Я буду ждать. Артём, двигаем! Оля, помни, что я говорил. Уводи людей из долины. Заплати на это смерть. Хоть бы ей удалось! Они же упрямые, как я не знаю. Как дети малые. Только что с виду как звери. Заиграли. Пионеры, чтобы. Ну, она справится. Руку! Заставили вы нас поволноваться. У нас все плохо. Нужно спешить, времени мало. Ни воздух, ни лекарства, что мы нашли по дороге, ничего не помогает. Болезнь зашла слишком далеко. Идем. Пока Аврора шла вдоль отравленного моря, разлившегося за плотиной, все молчали. Мы ведь верили, что вернемся. Теперь, увидев зависший над долиной дамоклов меч, мы знаем, этому не бывать. Алёша весь извелся от волнения, ведь там осталась Оля. Может быть, ему и удастся с ней связаться, предупредить. Что будет дальше? Да что угодно, я готов ко всему. Кроме одного. Аня, пожалуйста, держись.
Без тебя мне незачем жить, не о чем мечтать. Тем более, что если бы не моя мечта, ты сейчас была бы здорова.